Наш родительский комитет собирает с родителей единоразово по 1000 рублей. Эти средства идут на подарки детям к Новому году, 23 февраля, 8 марта учителю. Мы в начальной школе учимся. На аниматоров на Новый год хознужды вклад. Поверьте, что ужимаемся в расходы, экономим, особенно когда умные родители по 2-3 года не сдают деньги. Но детей своих на мероприятия, оплаченные другими родителями, водят, а дети подарки, оплаченные другими родителями, получают. Мы родком вынуждены требовать: либо сдавайте деньги, либо не приводите детей на праздник и не требуйте для него подарок. Как вы считаете, ваше мнение какое?